и свистел осенний ветер. Стаи птиц летят наверх. Как ты думаешь, кто управляет погодой? Так, тут какой-то прикол. Я. Почему именно ты? Бог, наверное, управляет. Ну, я проснулся и думаю, вот бы снегопад выпал. И где это мы смотреть должны? Классная погода. Ты думаешь, что управляет погодой дедушка? Конечно, а как же еще? Вот сейчас снег пошел, это все из-за дедушки. Да, видите, у него просто это перхоть осыпается, короче. Все ясно. Ну что, поехали? Я хожу, я вижу, я двигаюсь. Чем это вы занимаетесь? Это очень философский вопрос, в общем-то. Тебе не холодно без шапки? У тебя хорошее у меня настроение. хорошее настроение. Независимо, это снег, дождик, 40 градусов. Грустно? Грустно, да. Интернет закончился. Говорит ему конек. Книги — это наше все. Не люблю читать и никогда не любила даже детские сказки. Велика беда, не спорю. А что вам помогло позитив найти сегодня утром? Слезы душат голос мой, простужена, иду такая вся, он мне не нужен. Очень люблю такую погоду. Яркое солнце Нет, сегодня уже было. не было. Вкусная яичница. Нет. Можно с собой, конечно, термос с чаем горячим взять. Как человек, положительно относящийся к спорту, Экспериментируем над едой. я хочу рассказать про овсянку. Больше, конечно, огурцы им нравятся. And as easy as can be. Этим словарным запасом можно пользоваться абсолютно везде. От того беда твоя, что не слушался меня. Now you just go off to bed. Спасибо. Вам удачи во всем, здоровья, и чтобы вы тоже, полезные больше снимали. Очень спасибо. Всего вам доброго. Да, до свидания. Ура! Че, присесть, да? Угу. Ой, Санкт Денис. Куда это все? Канал живой тобой.